Князем Петру и княгине Февронии с умилением сердце помолимся. О велице угоднице Божией, приди в ней чудотворцы, благоверней княже Петре и княгине Февронии, градом Мурама предстателей, честнаби брака, хранителей всех нас, усердника Господу молитвенницы, вы во дни земного жития вашего образ благочестия, христианские любви и верности друг к другу даже до гроба явили есте, и благословенное супружество прославили есте, сего ради к вам прибегаем и молимся. Со усердием крепким принесите за нас, грешных, святые молитвы ваши ко Господу Богу, и спросите нам вся благопотребная душа матери всем нашим, веру, праву, надежду, благу, любовь нелицемерную, благочестие непоколебимое в добрых делях преуспевание наипаче же, союзом брачным сочетавшимся и желающим им сочетаться, даруйте молитвами вашими целомудрие, друг к другу любовь в союзе мира, единомыслие душ и телес, ложе ненаветное пребывание незазорное, семя долгожизненное, чаде благодать, дома исполненной благостыней, в жизни вечно неувидаемый венец славы небесная, ей чудотворцы святи, не презрите молитв наших с умирением вам возносимых, но будете присни и заступницы наши, пред Господем исподобите нас предстательством вашим, спасение вечное получите, Царствие Небесное наследовать, да славословим неизреченное человеколюбие Отца и Сына и Святого Духа,
Троице поклоняемого Бога во веки веков. Аминь. Слава Тебе, благоверный Петре Февроне, молитвы Бога у нас. Слава Отцу и
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Высокопреосвященнейший Владыко, благослови. Святого храма сего, и все православные христиане.